Здравствуйте! В эфире Канашской студии телевидения «Вести недели». В студии Олеся Григорьева. Послание президента Владимира Путина Федеральному собранию Российской Федерации. Переход на цифровое эфирное телевидение. Обеспечение пожарной безопасности. Эти темы обсудили с населением города в рамках очередного единого информационного дня. Для проведения информационного дня в Канаш прибыли заместитель управляющего отделением Пенсионного фонда Российской Федерации по Чувашской Республике Лидия Борисова и руководитель управления Федеральной службы по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций по Чувашской Республике Татьяна Евдокимова. Татьяна Львовна совместно с начальником отдела информатизации администрации города Николаем Глазовым посетили финансовый колледж. Евдокимова отметила основные моменты послания президента России. Путин предлагает запустить программу «Земский учитель» по принципу земского доктора. Вот программа «Земский доктор» показала, что она достаточно активна и помогает решать проблему с кадрами на селе. Сейчас запускается программа «Земского учителя». То есть то же самое. Молодых специалистов, а также учителей, которые работают в городах, будут поддерживать денежными вливаниями для того, чтобы они переходили на работу в сельскую местность. То есть проблема будет этим путем тоже решать. Основной упор будет направлен на социальную сферу, поддержку семей и молодежи. С 1 января 2020 года Путин предлагает поднять планку до 2 прожиточных минимумов на члена семьи. Это, говорится в послании, позволит практически в 1,5 раза увеличить число семей, которые получают право на дополнительные выплаты. Пособие по уходу за детьми с инвалидностью и за инвалидами с детства первой группы всего 5500 рублей. Предлагается уже с 1 июля 2019 года повысить его до 10 тысяч рублей. Процентные ставки по ипотеке должны быть до 9%, а затем до 8% и ниже, как это и установлено в майских указах. Основное время, 2/3 примерно послания, занимал рассказ о том, какие социальные инициативы будут реализованы в самое ближайшее время. То есть президент показал, что правительство действительно понимает, осознает, и когда вот буквально в прошлом году послание было, немножечко этого тренда не было в сторону социальной. Больше был упор именно на вооружение, о том, что страна вооружается и готовится к внешней агрессии. Об этом много говорилось в предыдущем послании, которое в 2018 году. В этом году интонация послания полностью была поменена на внутренние проблемы. Далее речь пошла о переходе телевидения на цифровой формат вещания. 15 апреля в Чувашии федеральные каналы отключат аналоговый сигнал. Тех, кто использует кабельное и спутниковое вещание, этот вопрос не коснется. Также Татьяна Львовна остановилась на вопросе информационной безопасности. Что такое интернет, я думаю, объяснять не надо. Для вас, наверняка, для тех, кто активно пользуется, это уже вторая жизнь виртуальная. У вас там куча друзей, куча интересов. Вы ведете свои странички в социальных сетях, общаетесь, рассказываете, выкладываете информацию о себе. Я хочу вас просто предупредить, что надо быть осторожным. Потому что вся та информация, которую вы выкладываете сейчас в интернет, вам уже не принадлежит. С ней может любой делать все, что угодно. Если ваша страничка закрыта, ее могут взломать. Всю информацию оттуда, в том числе фотографии, какие-то личные данные, забрать оттуда и использовать в собственных целях. Пока у нас не приняты законодательные и нормативные документы, позволяющие отстаивать интересы и отстаивать ваше право на вашу личную информацию. Интернет считается публичным пространством, и все, что вы туда выкладываете, уже вам не принадлежит. На примерах руководитель информгруппы рассказала, каким образом недобросовестные пользователи интернетом могут использовать информацию о человеке. Какие новости читаем, что задаем в поисковиках, чем интересуемся. Все это аккумулируется, анализируется и используется. Начинают приходить рекламные предложения, автоматически открываться страницы, приглашения на семинары и встречи, знакомства. Поэтому чем меньше информации мы выкладываем в интернет, чем сложнее манипулировать нами, отметила Татьяна Евдокимова. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Елена Блатцева, финансовый колледж. Инвестиционный климат Канаша на высоком уровне, потенциал большой. День малого и среднего предпринимательства глава администрации начал с благодарности за вклад бизнес-сообществ в развитие города. О том, какая помощь будет оказана предпринимателям в 2019 году, в следующем сюжете. Город Канаш у нас признан территорией социально-экономического развития. В марте прошлого года уже год, как мы являемся территорией. У нас сегодня 3 резидента уже зарегистрированы, подали заявки и начали осуществлять свои инвестиционные проекты. У всех вас тоже есть, особенно предприниматели, которые в сфере производства,
есть такой шанс, есть такое право стать резидентами территории опережающего развития со всеми вытекающими последствиями. Сегодня у нас льготный режим для резидентов. Страховые взносы выплачиваются резидентами в размере 7,6%, в то время как для многих здесь присутствующих это 34%. Налог на прибыль первые 5 лет будет 5%, последующие 5 лет 12% части республиканского бюджета. Резидентов освобождаем с момента регистрации производственных корпусов от налога на землю на 10 лет и от налога на имущество тоже на 10 лет. Плюс на индустриальной площадке есть площади, которые указом главы республики резиденты могут выкупить по стоимости 15% кадастровой стоимости. Защита прав предпринимателей – это тема, которая является одной из основных. На встречу с бизнес-сообществом прибыл уполномоченный по защите прав предпринимателей в Чувашской республике Александр Рыбаков. Александр Николаевич на примерах рассказал о том, как можно заменить штраф на предупреждение. По своей линии бизнес-омбудсмена мы защищаем бизнес. У нас вот есть 3 важных полномочия. Вот здесь вот и Альберт Ринатович сидит, тоже к нам обратился с жалобой. Мы можем участвовать в проверках на стороне предпринимателей, неважно какая это проверка, муниципальный контроль, региональный контроль, федеральный контроль. От вас нужно заявление. Второе, мы можем участвовать в суде, значит, на вашей стороне в качестве защитника. От вас тоже нужно заявление, и, соответственно, мы будем защищать ваши интересы там, в арбитражном, районном или даже мировом суде. Значит, третье, зачастую, когда вот вы, например, нас не приглашаете при проведении проверок, вам выносит штраф, и если малый бизнес, то есть статья 4.1.1, многие предприниматели о ней не знают, можно применить предупреждение, то есть заменить штраф в виде предупреждения. Вот в Чебоксарском районе одному колхозу грозил штраф до 800 тысяч рублей, с большим трудом удалось его заменить на предупреждение. Проблема заключалась в том, что он в течение 3 дней не уведомил миграционную службу о том, что трудовой договор с иностранным работником был расторгнут. То есть он на 4-й день только вот уведомил. Вот понимаете, да, какая важность. Виталий Михайлов от имени предпринимателей задал вопрос, касающийся вывоза мусора. У меня было коллективное обращение от предпринимателей, у которых магазины встроенные в МКД, на квартирные жилые дома. У них тариф примерно вырос 12 раз на вывоз мусора. Ответ они не получили ни от экоцентра, ни от нас пока до конца не получили тоже. Вот, есть ли у них возможность фактически перейти как раз? Вы, значит, не должны подписывать тот договор, ну, он называется договор присоединения, где вот как раз, как вы говорите, установлен размер увеличения платы. Вы должны предложить заключить рекоператору, он является в наших географических границах монополистом. И в постановлении четко написано, что у предпринимателя, ну, значит, уходящего субъекта есть право выбрать, значит, там 2 пути. Первое – это по нормативу, и второй – по фактическому. То есть предприниматель должен написать о том, что он не согласен с предложенными условиями, и, соответственно, он предлагает, значит, заключить договор по фактическому объему. Если рекоператор отказывает, я, значит, вместе с вашими предпринимателями пойду в Федеральную антимонопольную службу. Это их полномочия. Сейчас уже там 2 дела рассматривается. Ну, соответственно, это дело выигрышное. Поэтому потом мы внимательно посмотрим. На сегодняшний день разработаны масса программ по оказанию государственной поддержки. Это касается в первую очередь производств, но поддержка направлена на все виды деятельности предприятий и организаций. Советник министра физической культуры и спорта Чувашской республики Ольга Букина ознакомила с мерами поддержки малого и среднего предпринимательства в сфере физической культуры и спорта. По оказанию господдержки организациям инфраструктуры выступил эксперт Центра поддержки предпринимательства Николай Кузьмин. На самом деле очень приятно, что вам не все равно, что происходит у нас сейчас в предпринимательском сообществе, куда мы все движемся. На самом деле сейчас очень быстро все меняется. Со своей стороны хочу отметить, что в этом году к концу лета мы уже объединяемся в центр «Мой бизнес» в Чебоксарах. Возможно, кто-то уже слышал. То есть вся инфраструктура поддержки малого и среднего предпринимательства будет собрана в одном месте.
То есть предприниматель будет приходить, обращаться, допустим, с какой-то проблемой, возможно, да, не проблемой, даже, допустим, нужны денежные средства, получить необходимую консультацию по программам поддержки. Возможно, у кого-то есть идея, и ему нужно финансировать, это может быть инвестиционный проект какой-либо. То есть всю необходимую поддержку вы получите в едином месте, никакого разброса уже не будет. То есть все делается для вас, для удобства, чтобы бизнес быстрыми темпами у нас в республике развивался. В ходе встречи рассмотрели вопросы повышения доступности кредитных ресурсов, оказания услуг фонда венчурных инвестиций, мер поддержки для экспертно-ориентированных субъектов малого и среднего предпринимательства, механизма поддержки фонда развития промышленности и инвестиционной деятельности в Чувашской республике. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Елена Владцева, администрация города. Финансовому университету исполнилось 100 лет. Торжественное мероприятие, посвященное юбилейной дате, посетил выпускник филиала, глава администрации Виталий Михайлов. В этом же колледже училась и наш корреспондент Марина Баринова. История финансового университета ведет свой отсчет с 1917 года, когда впервые в стране открыли специализированный вуз – Московский финансово-экономический институт. За эти 100 лет он прошел большой и по-своему уникальный путь развития. Являясь главной кузницей финансовых кадров страны, он ежегодно обучает более 50 тысяч студентов из разных стран мира. Среди его выпускников 9 министров финансов и 3 председателя Центробанка. Такими выпускниками может гордиться не каждый вуз. Торжественное мероприятие прошло в Государственном Кремлевском дворце. Своими впечатлениями с нами поделился Александр Пикалов, преподаватель Канашского филиала финансового университета при правительстве Российской Федерации. Открыл его первый заместитель председателя правительства Российской Федерации Антон Германович Силуанов, который зачитал приветствие Владимира Владимировича Путина, президента Российской Федерации, которое было встречено бурными аплодисментами. Кстати, следует отметить, что Антон Германович является выпускником финансового университета и одновременно деканом. Следом выступила Татьяна Голикова, заместитель председателя правительства, и зачитала приветственную телеграмму от председателя правительства Дмитрия Анатольевича Медведева. Затем состоялся интереснейший концерт с участием ведущих артистов эстрады. Ректорат в парадных мантиях, в костюмах вышли все на сцену и с ансамблем под управлением Виктора Елисеева с огромным воодушевлением спели песню «Жила бы страна родная и нету других забот». Весь зал в едином порыве встал и аплодировал. Естественно, что после этого аналогичное мероприятие мы обязаны были, конечно же, провести в масштабе Канашского филиала. История Канашского финансово-экономического колледжа ведет свое начало с 1931 года. И ему, поверьте, есть кем гордиться. Его выпускники занимают ответственные посты во всех сферах деятельности. Те годы, которые провел в стенах этого учебного заведения, для меня это годы знакомства с хорошими, добрыми товарищами, которые до сих пор окружают меня в последующей работе. Поэтому перед вами сегодня открыты все дороги. Выпускники нашего финансово-экономического колледжа на тот момент занимают большие посты на сегодняшний день. Кто-то в системе казначейства, кто-то в налоговой службе, кто-то сегодня налоговую полицию ликвидировали, кто-то был начальником налоговой полиции, в правоохранительных органах работают, в финансовых службах предприятий, директора предприятий. Поэтому у вас довольно-таки большое количество дорог, по которым вы можете направиться. Поэтому я всех нас вместе поздравляю со столетием финансовой академии, которую закончили выдающиеся люди нашей страны. Поэтому еще раз стремление, упорство. Ну и самое главное, не теряйте в себе человека, будьте людьми всегда и готовыми прийти на выручку боевым товарищам, которые все рядышком сегодня сидят. Вы видите, судьба так распорядилась. Кончил финансовый, заслуженный строитель России. Несовместимо вроде бы, да. Но если бы я не кончал финансовый, я бы никогда не был директором. Потому что все знания, которые первоначально в жизни дало, мне именно финансовый техникум, у нас так тогда назывался. Преподаватели были самые прекрасные люди.
Вот уже прошло 50 с лишним лет, а как будто вот я сегодня окунулся в то время и помню каждого. Вот на втором этаже стенд есть. Для меня это было приятно посмотреть, вспомнить былые времена. Да, и захотелось бы, а может быть и в 70 опять прийти сюда, да поучиться кое-что. Я хочу вам пожелать добра и счастья. Учитесь как можно лучше, познавайте как можно больше, потому что, выйдя с этих стен финансового колледжа, вы окунетесь в ту жизнь, которая вас ждет много-много лет. Ни один праздник не обходится без песен и танцев, а вот стихи собственного сочинения читают не на каждом. В военном 19 году история страны повернута так круто. Был факт создания с другими наряду финансово-экономического института. Неоднократно ВУЗ менял свое название, неся в народ и знания, и учения свет. Не изменялся только уровень образования, который дает наш университет. С тех пор прошло, конечно же, немало лет. Гляжу, и нынешние быстро пролетают. А наш любимый университет и развивается, и процветает. Студенты колледжа в очередной раз с гордостью доказали, что финансисты могут не только считать, но и петь и танцевать. Художественные номера в их исполнении дополнили праздничное настроение веселым позитивом. Марина Баринова, Елена Бладцева, Финансовый колледж. Работники учреждений культуры во главе с министром Константином Яковлевым подвели итоги за прошлый год. Встреча состоялась в малом зале детской музыкальной школы. С подробным отчетом начальника отдела культуры по делам национальности и архивного дела Светланы Кисиной ознакомилась и наш корреспондент Марина Баринова. В преддверии Дня работника культуры в Канаш с рабочим визитом прибыл министр Константин Яковлев. Встреча с ним для работников учреждений культуры города стала возможностью не только ознакомиться с отчетом начальника отдела, но и озвучить свои предложения по улучшению материально-технической базы отрасли. Согласно представленному отчету, в прошлом году средняя заработная плата работников культуры выросла в 2,5 раза в сравнении с 2012 годом. За последние 5 лет в 7 учреждениях культуры провели текущий ремонт на общую сумму 13 миллионов рублей. Как отметила начальник отдела культуры Светлана Кисина, о востребованности услуг отрасли свидетельствует количественный результат посещения учреждений и мероприятий. В 2018 году он составил 341 тысячу. Администрации города уделяется большое внимание к обеспечению доступа жителей к культурным ценностям, сохранению исторического и культурного наследия, укреплению материально-технической базы учреждений культуры. В 2018 году расходы по учреждениям культуры составили 35 миллионов рублей. Это 2,6% от общего объема бюджета города Канаш. В конце декабря 2018 года была выделена субсидия из республиканского бюджета Чувашской республики на укрепление материально-технической базы, обеспечение безопасности и антитеррористической защищенности детских школ искусств. Это 1 759 300. И софинансирование из местного бюджета составило 555 600 рублей. Данные средства у нас будут освоены в 2019 году. Большое внимание администрации города уделяет и созданию комфортной городской среды. Это благоустройство дворовых и общественных территорий с использованием федеральных, региональных и местных средств. В этом году Канашский краеведческий музей обновит свой фасад. На это заложено 200 тысяч рублей. Также планирует провести и индивидуальное отопление. Огромную роль в развитии отрасли культуры играли и играют любящие свою профессию работники. Их помощь в сохранении культурного наследия, музейного, библиотечного и архивного дела неоценима, отметил Константин Яковлев. Укреплению материально-технической базы учреждений культуры уделяют большое внимание. В ближайших планах обеспечить их автотранспортом. Ряд вопросов хотел бы сказать, конечно, вот по кинозалам. Мы в республике вообще, вот благодаря тоже главе республики Михаилу Васильевичу, 15 кинозалов открыли. Если в среднем по Российской Федерации взять, мы входим в десятку лучших регионов по количеству открытых кинозалов.
Дальнейшие у нас действия, то есть мы хотим создать единый киносеть, как в советское время было. Чтобы сегодня каждый кинозал вот у вас, они сами оплачивают, сами прокат покупают, а мы хотим централизованно сделать. Один кино мы покупаем на всю республику, и она у нас будет, как говорится, прокат по всем кинотеатрам. За счет этого мы хотим, во-первых, и цена билета можем удешевить, доступность людей обеспечить, чтобы они могли посещать наши кинозалы. Встреча прошла в режиме диалога, где каждый мог получить ответ на свой вопрос. Марина Баринова, Вениамин Григорьев, музыкальная школа. В Канаше завершился лыжный сезон. Его посвятили памяти олимпийского чемпиона Владимира Воронкова, в чью честь названа детская и юношеская спортивная школа. Для сильнейших лыжников-гонщиков Чувашии был дан старт на 3 и 5 километров. Лыжные гонки в районе лесхоза проводятся ежегодно. И каждый год их открывал олимпийский чемпион Владимир Воронков. Его не стало в 2018-м. И сегодня эти соревнования названы памяти легендарного земляка. В далеком 72-м в Саппоро, когда они взяли и завоевали для сборной тогда СССР такую тяжелую медаль, думал о том, что свою страну поднять на самую высшую ступень. И они этого добились. Поэтому, когда сегодня школа имени Воронкова в городе Канаш имеет это заслуженное имя, я думаю, вы все должны понимать, что это не просто пустые слова. Сегодня многие школьники и ваши одноклассники вам завидуют только потому, что вы нашли в себе силы, вы нашли в себе упорство заниматься таким тяжелым видом спорта, как лыжи. Ну и самое главное, я хочу вам просто пожелать сегодня победы. Сегодня победит сильнейший. Удачи, не расстраивайтесь, если кто-то проиграет. Вы все сегодня только начинаете работать над собой. И я думаю, здесь не один чемпион мира еще будет. Их будет несколько. Поэтому за волю к победе, уважайте друг друга, живите очень дружно, плечом к плечу, не завидуйте, а именно подбадривайте себя. В лыжных гонках приняли участие гонщики со всей Чувашии, гости из Буинска и Ульяновска. Среди женщин-юниоров на дистанции 3 километра победу одержала Мария Владимирова ДЮСШ имени Воронкова. Среди девушек 2001-2002 годов рождения на дистанции 3 километра выиграла канашская лыжница Арина Никандрова. Среди девушек младшего возраста первое место заняла Кира Данилова ДЮСШ имени Воронкова. Также канашский лыжник Роман Пранчатов одержал победу среди юношей среднего возраста на дистанции 5 километров. Михаил Архипов из ДЮСШ «Локомотив» взял первое место среди юношей младшего возраста. Первые, вторые, третьи места канашцы показали самые высокие результаты. Получили медали и подарки. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Лесхоз. А на этом наш выпуск завершен. Удачной вам недели. До свидания. Широкий ассортимент товаров, предлагаемых магазином низких цен «Светофор», в очередной раз радует покупателей. Мы постоянные посетители. Здесь очень широкий выбор, но и очень приветливые продавцы. Здесь довольно аккуратно, просторно, поэтому мы сюда приходим. Часто сюда заезжаем, в этот магазин. Нам здесь нравится. Большой выбор, просторно здесь. Цены небольшие, приемлемые. Главное, выбор большой. Мы здесь покупаем, отовариваемся. Обилие товаров повседневного спроса, хозяйственных и детских, одинаково подкупают как женскую половину, так и мужскую. Ходим в магазин «Светофор», в принципе, часто, чем остальные супермаркеты. Ребенку подгузники, средства личной гигиены, там, колбасы очень вкусные, недорогие. Детское питание тоже вот для ребенка есть.
В магазинах самообслуживания «Светофор» покупатели приобретают товары по низким ценам благодаря высоким требованиям к поставщикам. В магазины «Светофор» напрямую от поставщиков поступает товар, поэтому мы можем предлагать населению товар по выгодным ценам. Также всегда мы предлагаем дополнительные акции, чтобы ваши покупки стали еще выгоднее. Приходите в магазин «Светофор» за умными покупками. Экономьте вместе с нами. Будем рады вас видеть. В линейке товаров магазина «Светофор» также присутствуют кондитерские изделия, консервация, бытовая химия и многое другое. Подавляющее большинство товаров производятся и поставляются отечественными компаниями. Магазин «Светофор» – демократичные цены. Магазин «Светофор» – один из лидеров рынка среди магазинов товаров народного потребления по очень демократичным ценам. Свинина по акции 149,90 за килограмм. Масло подсолнечное 5 литров по акции 199,90. Условия и сроки проведения уточняйте в магазине.